Продолжение истории про стук в дверь. Когда после второго стука я открыла дверь, конечно же, там никого не оказалось, на что, собственно, я очень и надеялась. И поясню, что ночевала я не дома, а в пристройке к дому, то есть в летней кухне. После этого я закрыла дверь, и с той стороны я вынула ключ, чтобы утром, когда приехали родители, меня не стали будить, чтобы я поспала подольше. После этого я начала гуглить, что со мной вообще произошло, и что это за странные стуки в дверь. Сейчас не вспомню, но там что-то писалось про то, что я впустила в дом беду. Не нужно было открывать, а произнести какие-то там слова. Но это уже не суть. Но утром меня ждал просто шок. Проснулась я раньше обычного и от того, что очень ярко светил свет, хотя у меня были плотные шторы. Я понимала, что там что-то не так, я очень боялась открыть глаза, но то, что я увидела, повергло меня просто в шок и добило.